Нормально, да? Человека убил и улыбаешься, да? Он причем, типа, в него попадают, разворачивается и начинает улыбаться. Лучше как на игре вот эту свою брось там. Ковыряшку какую-нибудь в борт ее. Макдэвид Костя. Или Костя Макдэвид. Слава знаем? Оба! Что сделал-то опять не так? Мужики, у меня микрофон есть, слышите? Завезите контент, Серега. Завезите контент. Что ты раньше не сказал? Я бы сейчас вон в шкурку поиграл бы с девчонками из торнадо лучше. Бегаем, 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 бегаем. Оба-оба! Оба-оба! Хорошая игра. 5-3 играем. Хорошая игра, такое нам нравится. Елисей, я с микрофоном, скажи пару слов. Звезда. Не дали, не выделили квоту просто. На микрофон, слышь, не дали денег нам. А тут, видишь что? В химике все профессионально. Работаем на медиа на нас работает. Взаимопомощь. Мне нужен на матч это микрофон, чтобы я сидел в вип-зоне. Комментатор, какой-то футбольный комментатор, который был. Доброе утро. Давай я. Да, побегаю. Здоровски. Чау. Надо было бросать, конечно. Как всегда, я щедр. Я в разведчике пока не прихожу, видишь? Нет, стой. После долгих зим всегда приходит лето. Егорчик! Стой, Егор! Я встал, брат. Я бросал как в сетку, как меня учили. Только я не бросил в сетку почему-то. Не попал. Я думаю, вот с таким лицом буду кататься. Создавать бурную деятельность. Что ты хочешь, подраться, да, сейчас? Можешь говорить, что это французский город? Могу. Как? Я приехал сюда к вам забивать. Я полузащитник. С акцентом? Но я не умею с акцентом. Я русский же. Ломай борт, мы же миллионеры. Надо забивать мужики. Хватит тащить. Он не хочет отдыхать. Он хочет работать. Ой! Сок, иди в кучу малу, Сок. Влетай в нее. Или я влечу. Да был гол. Нет, кто это делает? Кто это делает? Стой. Зачем ты это делаешь? Стой. Ну вот, где? Да нету. На форме у него. Вот шеф лежит. Ну не, в натуре нету. Yeah. Да где у него щеки? Мужики, мне все нравится. Мне нравится моя работа.